Вспомните эту постирочную. Собирательный образ сна при температуре 39. Этот цвет хорошо работал бы как будильник, то есть биться головой перед тем, как умыться. Да и зачем вам супруг, у которого хобби утки, а не вы? Гладильная доска. Сохраним, но пользоваться будете редко, ведь мы вернем сушильный шкаф. Не только высушить, но и расправить вещи. Также спасет от ежедневных переживаний, ссор, распутает долго собиравшиеся мысли, гармонизирует психосоматическое состояние. К слову, вместо похода к психологу задумайтесь. Микроцмент доверим проверенным специалистам. Сделает надежно и эстетично. Конечно, возвращаем инсталляцию. Надо ведь где-то собрать грамотный коллекторный узел, оставить место под хранение персила. Вот она, постирочная, которая когда-то взбодрила наш Инстаграм. Теперь это не просто пространство для стирки, а место, которое вас вдохновляет. А ваш дизайнер все-таки хорош. А ведь вашим дизайнером может оказаться копыш. Пишите в директ для начала вашего проекта.